Я нахожусь в аэропорту имама Хомейни в Тегеране. А значит, мой иранский вояж подходит к концу. Сегодня я вылетаю в Индию транзитом через Арабские Эмираты. Покидая Иран, во мне блуждали смешанные чувства. С одной стороны, пришло полное моральное насыщение Персией и физическая усталость от бесконечных поездок на автобусах на дальние расстояния. С другой стороны, была определенная настороженность перед Индией, которая точно приготовила для меня вместе с той же жарой, что и в Иране, еще и грязь, зловоние, фекалии и колорит местных жителей. Но больше всего меня, пожалуй, заботила предстоящая, возможно, бессонная ночь в Арабских Эмиратах, так как мне предстоял транзит в Шардже с ожиданием в 14 часов. Предчувствия меня не обманули, и в аэропорту Эмирата мне пришлось провести ночь и половину следующего дня без сна в крайне неудобном пластиковом кресле. Хотя для сравнения, даже в аэропорту Ирана имелись специальные мягкие лежаки. В итоге в столице Индии Дели я оказался уже вечером следующего дня, полностью разбитым, с одной только мыслью добраться до хостела и упасть в кровать. Я нахожусь в международном аэропорту Индира Ганди, Нью-Дели. Закончился мой 20-часовой стыковочный перелет, который состоял из двух полетов по 3 часа и 14-часового ожидания в аэропорту города Шарджа. Аэропорт Индира Ганди в Нью-Дели оказался весьма современным и чистым. Лишь немного удивило ковровое покрытие на полу возле зоны эскалаторов, которые тянулись, казалось, до бесконечности. Порадовали также большой подсвечивающийся водопадик и огромное панно с инсталляцией человеческих рук в зоне прилета. Ну что, четко, без всяких проволочек прошел паспортный контроль, проверили визу, поставили штамп в паспорт и иду получать багаж. Так, ну что, я снял немножко индийских рупий и жду, пока мне смогут продать сим-карту. У них какие-то технические проблемы. Ну не мудрено, это же Индия. Несмотря на полчаса ожидания, сим-карту купить мне так и не удалось, и я отложил сие действие на потом. Ну что, вот она Индия, первые шаги по ее земле. Первая поездка в метро сразу же после аэропорта. После того, как я заселился в хостел, я обнаглел и попросил персонал показать мне, где можно поесть. В итоге девушка с ресепшена вместе со мной сходила в кафе и заказала мне еду. Еще я оплатила. Софья угостила меня одним из вариантов уличной еды в Индии, которая представляет собой полые мучные шарики, в которые заливается сладкий и острый сироп. Блюдо, надо сказать, на любителя, но есть можно. Со своей стороны, я в долгу не остался, и, догнавшись уже в другой уличной лавке омлетом с хлебом, купил нам с Софьей по чизкейку. Вернувшись в хостел, я замертво рухнул на кровать и провалился в сон,
Так начался и сразу же закончился мой первый день в Индии. Настало мое первое утро в Нью-Дели, и я отправляюсь навстречу индийскому колориту. Индийский колорит не заставил себя долго ждать. И с первых же метров моей прогулки я начал вкушать его в полном объеме. Сперва я решил посетить храм Лотоса, так как он находился в пешей доступности от моего хостела. А пока я иду к храму и наслаждаюсь уличным колоритом, короткая справка о столице Индии. Дели – второй по величине город после Мумбаи, где тесно переплетаются различные культуры страны. Дели не всегда был столицей Индии, но как город, через который идут все дороги, всегда играл главную роль. Город построили на равнинах возле брода через реку Ямуна, на пути между Западной, Центральной и Юго-Восточной Азией. Считается, что он был частью легендарного города Индрапрашта, который располагался в Махабхарате более 3 тысячелетий тому назад. Неподалеку от центра Нью-Дели располагается храм Лотоса, который является главным храмом религиозного течения Бахаи не только в Индии, но и в сопредельных государствах. Данный храм выполнен в форме раскрывающегося лотоса и неоднократно побеждал на архитектурных конкурсах. Храм Лотоса – известный всему миру величественный храм, который украшает собой столицу Индии. Построен он был не так давно, в 1986 году, из белого мрамора в виде цветка лотоса. Храм доступен для посещения людям разных вероисповеданий, так как в учении Бахаи говорится о том, что душа храма там, где люди могут обратиться к Богу вне зависимости от религиозных вероисповеданий. Этот необычный храм напоминает священный цветок лотоса и состоит из 27 белых мраморных лепестков. Пророчество гласит, что около 500 лет назад великий шах Акбар из династии моголов пожелал возвести грандиозный дворец, который объединил бы народы Индии в единой общей вере. Итак, я выстоял небольшую очередь и оказался внутри храма Лотоса. Здесь некое подобие амфитеатра со сценой, но ничего не происходит. Судя по всему, я постиг таинство посещения храма Лотоса, и оно заключается в том, чтобы войти внутрь, повтыкать там 5 минут и выйти. Пора познакомиться с метро Нью-Дели. Вперед! Метро Нью-Дели довольно современное и сочетает в себе наземные и подземные участки. Сами подвижные составы разные. Есть новые марки Siemens и есть другие, не установленные мною марки постарше. Проход через турникет осуществляется посредством жетона, который покупается на определенное число станций, и при выходе также опускается в турникет. Если проехать большее количество станций, чем оплачено при покупке жетона, то пройти через турникет не получится, и придется доплатить разницу в кассе. Интересным нюансом метро Нью-Дели является то, что если на станции существует переход на другую
ветку метро, то направление к ней обозначается отпечатками голых ступней на бетонном полу. Сейчас я попробую со станции Калькадей-Мандир, рядом с которой располагается мой хостел, добраться до станции Central Secretariat. Знакомство с Нью-Дели я начал с правительственного квартала, состоящего из президентского дворца Раштрапати Бхаван, секретариата комплекса правительственных зданий и проспекта Раджпат с воротами Индии. После переноса столицы Индии из Калькутты в Дели в 1911 году английский король Герцог V поручил английскому архитектору Эдвину Латьенсу возвести новый правительственный комплекс. Строительство велось с 1921 по 1929 годы. Построенный президентский дворец считается одним из самых грандиозных проектов эпохи Радж. Дворец строился как символ господства Великобритании и стал резиденцией вице-короля Индии. В настоящее время дворец является самой большой президентской резиденцией в мире. Итак, эксперименты с уличной едой в Нью-Дели продолжаются. Сегодня в меню вермишель с овощами. Вчера вечером я прибыл в Индию через международный аэропорт Индира Ганди. Однако хотелось придать моему визиту некую символичность и официальность. Поэтому я решил пройти сквозь ворота Индии. Но, к моему сожалению, сегодня они закрыты на правительственное мероприятие. Национальный центр искусства Индира Ганди, только с индийским колоритом.
метро возле Национального архива встретил полчища обезьян. Может быть, они ждут какой-то информации о своих предках. Утром следующего дня я предпринял повторную вылазку в центр города, к воротам Индии. Ворота Индии – один из символов Нью-Дели, расположившийся на восточной стороне проспекта Радж-Птах. Это 42-метровая каменная арка, памятник 90 тысячам индийских солдат, погибшим в Первой мировой и в англо-афганских войнах. Ворота Индии были построены в 1931 году под руководством архитектора Эдвина Лаченса. В качестве материала использовался бхарапутский камень. У подножия ворот горит вечный огонь, а на самой арке вырезаны имена всех погибших солдат. Изначально планировали, что вечный огонь будет гореть на самой вершине ворот, специально сделанной для этого нише, но эту задумку так и не удалось реализовать. Недалеко от ворот Индии находится купол, поддерживаемый 4 колоннами, также спроектированный Лаченсом. Изначально под куполом стояла статуя британского короля Георга V, но после обретения Индии независимости статуя была перенесена в Коронационный парк. На данный момент обсуждается вопрос об установке на этом месте памятника Индиры Ганди. Вокруг ворот Индии и могилы неизвестного солдата разбит большой парк, который стал очень популярным местом для всякого рода пикников местных жителей. Закончить день я решил посещением еще одной знаковой достопримечательности Дели – Лал-Килла или Красный форт, историческая цитадель эпохи великих моголов, построенная из красного песчаника при Шах-Джахане в середине 17 века, как дворец укрепленной столицы Шах-Ахабад. Форт возвели на пике славы династии моголов во времена невиданной помпезности. Продолжается моя полоса невезения в Нью-Дели. Вчера я не смог попасть к воротам Индии из-за правительственного мероприятия, а сегодня закрыт Красный форт. К сожалению, завтра вернуться к его стенам я уже не смогу. Время, отведенное мною для Нью-Дели, подходит к концу. На следующий день, уже знакомой мне улочкой, мимо колоритного старца, неизменного сидящего на одном и том же месте, я отправился на станцию метро, чтобы поехать к оставшимся достопримечательностям, которые я запланировал к посещению в Нью-Дели. Это сады Лоди, мавзолей Хумаюна и индуистский храм Акшархам. Однако в мои планы коварно вмешался дождь, а поскольку моя камера не имеет защиты от влаги, большую часть дня мне пришлось ждать его окончания и передвигаться по городу короткими перебежками от укрытия к укрытию. Времени оставалось мало,
И из двух достопримечательностей, находящихся относительно недалеко друг от друга, я выбрал ближайшую – сады Лоди. В Нью-Дели меня преследует просто какой-то злой рок. Как только я соберусь осмотреть памятники ЮНЕСКО, сразу же начинается дождь. Надо сказать, что сады Лоди оказались очень ухоженным местом. В нем, как и в любом цивилизованном парке, пространство оформлено в виде лужаек, клумб и тропинок. Здесь как нельзя лучше можно отдохнуть от повседневной суеты большого города, чем пользуются сами индийцы, и чем с удовольствием воспользовался и я, порядочно находившийся до этого по шумному и очень суетному Дели. Этот городской парк был основан в 1936 году на месте трущоб. Созданием садов занималась супруга индийского короля. Из грязных улочек и неказистых домов за несколько лет вырос красивейший оазис. Само название парк получил от имени династии Лоди, правившей в середине прошлого тысячелетия. Несмотря на скромные размеры, в парке находится несколько гробниц, самой древней из которых является усыпальница одного из правителей Дели – Мухаммеда. Самым большим мавзолеем в парке является Бара Гумбад, что в переводе означает «большой купол», и находится он практически в центре сада. Есть еще Шах Гумбад, что означает «лазурный купол», который своим названием обязан голубой плитке, остатки которой по сей день украшают усыпальницу. В северной части садов Лоди особняком стоит мавзолей Сикандар Лоди, окруженный невысоким каменным забором. После посещения мавзолея я пешком направился в храм Ашгархам. Путь оказался не близким, и пришлось протопать добрых 2 часа вдоль трассы и пересечь длиннющий автомобильный мост через реку Ямуна. Под вечер я добрался, пожалуй, до самой главной достопримечательности Нью-Дели – индуистского храма Акшардхам. Примечателен он тем, что вошел в книгу рекордов Гиннесса как самый грандиозный индуистский храмовый комплекс. Однако пронос на его территорию любой электроники, в том числе и фотоаппаратуры и телефонов, категорически запрещен. А значит, теряется всяческий смысл в его посещении для меня, так как я не смогу запечатлеть его для фильма.
Я нахожусь на железнодорожном вокзале Нью-Дели. И можно без преувеличения сказать, что я очутился в центре муравейника. Меня окружает какофония из звуков, запахов и адской неразберихи, которая царит вокруг меня. Купить билет на поезд в любой цивилизованной стране мира проще пареной репы, но только не в Нью-Дели. Дело в том, что персонал хостела и все, у кого я спрашивал, в один голос твердили, что в день планируемой поездки купить билеты на поезд в Нью-Дели нереально, в связи с тем, что все поезда переполнены. И посылали меня в специальный туристический центр. Добравшись туда, я узнал, что билет на поезд мне обойдется в 600 рупий. Это то же самое, что практически 600 рублей. И только через 3 дня я смогу уехать. А билет на автобус прямо сегодня обойдется в 3000 рупий, ну, примерно 3000 рублей. 3000 рублей, Карл, за 180 километров. О. Солнце слепит глаза. Солнце слепит глаза. Невозможно смотреть в камеру. Естественно, я отказался от этой выгодной сделки и все-таки решил попытать свое счастье на железнодорожном вокзале. Железнодорожные вокзалы, как и, впрочем, автобусные терминалы в Индии, это отдельная песня. Практически нигде должным образом не организованы жилое ожидание, и люди валяются штабелями прямо на грязном полу. В лучшем случае, подстелив под себя клочок материи или что-нибудь из своей же одежды. Надо ли говорить, что полы в людных местах никогда не моются, и везде лежит многовековая грязь, летают мухи, бегают ящерицы и крысы. Систем кондиционирования воздуха, естественно, нигде нет, а их роль выполняют огромные вентиляторы на потолках, которые не дают прохлады, зато создают повышенный уровень шума. И вот в такой, царящей кругом вакханалии, миллиардная страна плюс многочисленные туристы куда-то едут. Вдоволь нанервничавшись при покупке билета, я решил плотно покушать. Еда в Индии представлена исключительно в уличных забегаловках, которые подразделяются на те, что отдаленно напоминают кафе, и те, что представляют из себя стол с газовой плитой, стоящий прямо вдоль дороги, или закрепленный на велосипеде или мотоцикле. В любом случае, место для трапезы я выбирал по стоимости еды и обязательному наличию питающихся там местных жителей. И сие правило уберегло меня от отравления на протяжении аж месяца с половиной, проведенных мною в Индии. Ну вот, кажется, я нашел свой поезд. Теперь предстоит следующий квест – найти вагон. Кажется, я нашел свой вагон, который маркируется S4. Ну все, я в поезде. Осталось дождаться отправления. Общеизвестный факт, что самые поездатые поезда, конечно же, находятся в России. Однако самые лютые, на мой взгляд, конечно же, в Индии. Существуют разные классы, но все они одинаково убогие из-за грязи, ванизма, нестированного белья или его отсутствия, противных и невоспитанных в общей своей массе индусов, которые на них ездят. К сожалению, других бюджетных альтернатив попросту не существует, и приходится мириться.
я добрался до Агра. А вот там Тадж-Махал. Приобрел билеты в Тадж-Махал. И, конечно же, индусы пользуются своей достопримечательностью на полную катушку. Вход для местных стоит всего 50 рупий, а для иностранцев 1100. Как говорится, почувствуйте разницу. Тадж-Махал – это дворец из белого мрамора, один из самых грандиозных памятников индийской архитектуры, с шикарным внутренним убранством и потрясающей красоты парком. Это последний подарок императора великих моголов, Шаха Джахана, своей покойной жене Мумтаз Махал, а также главная и самая популярная достопримечательность в стране, которую ежегодно посещают тысячи туристов. Вот он, величественный и великолепный Тадж-Махал во всей своей красе. С Тадж-Махалом связана древняя и очень красивая романтическая легенда. Индийский шах Джахан был очарован красотой бедной девушки, которая торговала на местном рынке, и женился на ней. Вскоре она стала его любимой женой и прожила с шахом 17 счастливых лет. Однако счастью не суждено было длиться вечно, и Мумтаз Махал умерла во время родов их 14-го ребенка. Джахан не смог ее забыть и больше никогда уже не был счастлив. В память о своей любимой жене и годах их семейного счастья индийский правитель велел построить самый прекрасный в мире мавзолей, красивее которого нет на всем белом свете. К работе были привлечены лучшие зодчие и мастера Индии и Европы. Всего около 20 тысяч человек. Строительство длилось долгих 20 лет. И в результате на побережье реки Джамны возникло роскошное сооружение. Неподалеку от Тадж-Махала над рекой Ямуна величественно возвышается форт Агра или Красный форт, занесенный вместе с Тадж-Махалом в список всемирного наследия ЮНЕСКО.
Тяжела и неказиста жизнь фараон-травелиста. Все-таки тяжело передвигаться на дальние расстояния на жаре 40+.